Сейчас он добрый? Он сейчас добрый, да. Ты считаешь, он тебя любит, да, наверное? Но я считаю, Он что чувствует. все спасенные животные, они чувствуют, что их спасли от какое-то положение, да. Ага. Почему ты его не забираешь к себе домой? Пришлось ли с ней гулять почаще или... Ну, да, и даже не то, что лень, я просто думаю, что он не будет счастлив.